Популярність забігів у всьому світі щороку зростає і вражає своєю різноманітністю. Це і забіги під землею, і забіги з собаками, і навіть забіги роботів, котрі віднедавна стали проводитися в Японії. Приємно, що Україна в цьому плані теж не пасе задніх. І сьогодні у програмі день ми поговоримо про забіг у вишиванках, поговоримо з людьми, котрі ініціювали і втілили в життя даний задум. Отже, у нас в студії Наталя Галацан, голова Федерації любителів спорту. Доброго дня Добре. і Олександр Кузін, майстер Спорту міжнародного класу з легкої атлетики і тренер наших олімпійців, до речі, я вас так само вітаю. Коли тільки чуєш вперше фразу да, «Забіг у вишиванках, зрозуміло, що зроблено акцент на українськості в першу чергу цього дійства. Які ще ідеї ви е, хотіли втілити і реалізувати в цьому проєкті? Я ласка. Ну, дивіться. во-первых, з чого це все почалося? Я сам екс спортсмен. участники Олимпийских игр и многих чемпионатов Украины. И все время в Киеве со времен независимости Украины с 1991 -го года проходил на Крещатике Кубок Независимости Украины за марафон Я его выиграл в 96-м, 2000-м. Mm -hmm. Моя жена выиграла в 2004 году. Это был самый крупный легкоатлетический пробег в Украине. Там, я помню, более 2000 человек стартовало. И всегда я сам с Днепропетровска, всегда с удовольствием ехал туда, готовился. Это у нас был отбор на чемпионаты мира – и потом со временем он пропал. Он пропал, и у меня идея такая была в голове, думаю, ну как ну, дата пустая, такой день независимости. Я не, ребятам говорю: давайте, давайте что-то организуем. Потому что если не мы, то кто-то другой займет эту дату. И сидели там в кругу друзей, и слово за слово решили провести в таком в украинском стиле забег в вышиванках. Сначала это многие не одобряли, потому что как это в вышиванках, в ней же неудобно бежать и все такое. Но тем не менее... Мы... судя чистой, на вас зараз, я да. думаю, еще дуже на вид Да, вот в том-то и дело, что это реально она хэбэшная, легенькая, приятная Тело да? угу. Так что это такая будет выдаваться каждому участнику. Наталья, как вы долучились, как вы нашли одне одного, как вот инициаторы, люди, которые хотели це цифтилить в життя? Как-то на одной встрече э... На одной из встреч присутствовал Александр Козин. И он рассказал о, о том проекте, которым он занимается. И когда мы увидели его, «Горящего глаза», и то, как он рассказывал об этом, и какая была его идея, мы решили, что мы хотим совместно с ним воплотить его идею, ну, его мечту в реальность. Угу. И мы вызвались помочь организовать забег в вышиванках в этом году. Третій забіг, він как символічний третій забіг, і ми в этом году решили його сделать масштабным. Ми решили вовлечь всю Україну в забег. за дуже хороша справа, тому що такі радісні події вони якось ну в основному зосереджені в Києві. І от як Олександр сказав, так що він з Дніпропетровську спеціально приїжджав, щоб приймати участь. Добре, було якби це проходило не лише в Києві. В яких містах України цьогоріч буде відбуватися забіг у вишиванках? Да. В этом году откликнулись у нас всего лишь три города. Угу. Это Ровно, Днепр и Одесса. Ну, конечно же, четвертый город – это Киев. Угу. В этих городах пройдут забеги, тоже они будут стартовать в 10 утра, как и у нас. Одновременно мы стартуем. Синхронно. Я Синхронно, кажется, Синхронно да. Да, да. Да, да, да. Синхронно. И, и у нас будет прямое включение этих стартов в Украине. Ну, угу. в, в Киеве, то есть. А далее, вы сказали, что всего лишь три места. То есть вы подавали какую-то заявку. Ну, как это все ну, формально, скажем так? А, мы подавали заявки многим городам. И так как времени было очень мало, всего лишь два месяца на организацию этого мероприятия, не каждый город откликнулся. Угу. Не смогли организовать в своем городе это, угу. этот забег. Вот мне интересно, смотрите, ну классная тема, на так, забег в вышиванках. але вышиванка, вот как тренд, как символ, она стала последнее часом е, більше чем популярна. Мне кажется, и намагається использовать, ну, просто все. Вы не боялись быть неоригинальными в этом жанре? А, оригинальным смотрите, а этот забег уже ему три года. Угу. Идея забега принадлежит Александру, и мы ее решили не изменять. Это, и оставили это название, то есть то же самое. Uh -huh. Забег в вышиванках — это патриотично, это, это наша, наша, наша. наша культура, uh -huh. это... А кто разработал, кстати, дизайн? Дуже мило выглядит. Так можете показать глядачам, у вас же лежит двое. Да, по поводу дизайна, Саша, я скажу. Да, в прошлом году с Александр столкнулся с вопросом, подобрать форму для бегущих именно такая, которая будет и удобная, и при этом это будет вышиванка угу. спортивная вышиванка спортивная вышиванка, да, то есть чтобы она нигде не терла, не натирала спортсменам и комфортно комфортно, да, и нашли партнера у нас в Киеве это фабрика Ярослав, которая смогла сделать нам вышиванки, которая подходит нам идеально, подобрали нам вышиванку и вот мы уже второй год с этими партнерами. Можно, Ой, можно я, вылазка, я вылазка. еще большего скажу? Не знаю, этот, Наталья мне это сегодня рассказала: что все мы знаем, что орнаменты на вышиванке у каждого региона свой. Да. И когда вот это появилось, мы начали задумываться. Может, что он означает? И в итоге, Наталья, сказала эту идею, что в, в дальнейшем, вот после 24 августа, будет проходить в разных регионах у нас, и в, на вышиванках планируется э, делать вышивку именно того региона, в котором, в котором бегут. Угу. А, отже, о 10 ранку синхронно в Киеве, в Ривном, в Одессе и где еще, вы сказали, четвертое место? Стартуется из забег в Ушиванках. Чем вы планируете, Девулаты, глядачей и участники, врахующиеся третьей символичной, как вы сказали, уже забег? То есть расскажите, все, что можно про это рассказать? Ну, во-первых, чем удивлять? Удивляем уже даже тем, что это массовое, то, что мы этим проектом решили объединить всю Украину. И мы хотим это не просто организовать забег, мы хотим uh -huh. его показать. Всей Украине и не только, угу. и, за, и за пределами ее. Мы в этом году решили изменить локацию. Два года подряд локация была на ВДНХ. На, на ВДНХ. Угу. В этом году мы перенесли мероприятие на Левый Берег на Красочную Набережную Днепровскую, Русановскую набережную. Мы организуем концерт, мы организуем концерт, какой расскажи в что это <связано> стекало. Всех наших участников в конце ожидает концерт группы Тик. Ух ты! Да. Угу. И еще, забегая наперед, всех участников наших ожидает небольшой сюрприз, так как мы этот проект решили не останавливать и провести забег по всем областям Украины в конце через год. Наших участников ждет такой небольшой сюрприз, участники забега получают возможность участвовать в розыгрыше автомобиля. ведь так? Да, то есть и те э, и участники, и которые и в, этом, в этом году уже примут, ну, то есть кто 24 пробежит э, 5 и 10 километров, они автоматически попадают уже в этот розыгрыш. А какую ну, дистанцию бегут участники? Предусмотрено у нас 4 дистанции. Это 100 метров детская, да. 500 метров для всех желающих. И 5 и 10 метров это уже более для километров. 10... Километров. километров, да, я извиняюсь, для всех желающих, то есть для любителей и ценителей. Угу. Вот у вас. На столі знаходиться те, що ви назвали от буквально перед початком програми стартовим пакетом. Тобто, це той набір, який отримує кожен, хто зареєструвався і хоче стати учасником безпосередньо. Да. От розкажіть про нього детальніше. Виглядає досить приємно. А, всі учасники, які зареєструвалися на дистанцію 5 і десять кілометрів. Вони получають стартовий пакет. В стартовий пакет входить вишиванка, ще раз ся ще угу. разуда входить номер учасника. Так як у нас ще три дістанції, ані будуть і всі номера різні. То есть это 10 тысяч метров, это детский, детский mm -hmm. номер. А, номер. Номер с чипом, скажи. А, то есть, и у нас еще на 5-10 километров а, учтены чипы... А, Система, Система тайминга, тайминга это регистрация, чип... электронная регистрация всех участников. То есть, вот здесь, я извиняюсь, Наталья mm -hmm. здесь будет прикрепляться чип. Он легенький. Это, то есть каждый из спортсмен, прибегая на финише, Тобто це унеможливить ну, якийсь неправильний результат, так? Тобто все буде чесно і абсолютно точно. Так. А реєстрацію вже завершено? От, наприклад, якщо хтось в ефірі нас вперше побачить і почує про цю акцію, і подумає, я теж хочу бути там серед бігунів, як йому до вас потрапити? Чи вже завершено реєстрацію, відбувається? Реєстрація закривається сьогодні в 8.20.00. Однак зареєструватися можна буде день забігу. С 7.30 до 8.30 буде. вот. Забег будет 24 августа С 7.30 до 8.30 Еще есть возможность да, Зарегистрироваться Всем желающим Скажите, пожалуйста А подібний, ну дуже подібний на це, який от ви в Україні робите в Торонто так проводився забіг. Ви можете про це розказати більш детально? У нас навіть є там шматочок відео, ми зможемо показати глядачам, а від вас хочеться почути розповідь. Ну я вам скажу, забігає назад чуть-чуть, ви задали вопрос: скажіть, смотрите, чому в Пакамець в чотирьох городах? Люди еще у нас в Украине еще не полностью осознали пользу бега. Ведь бег на самом деле это самый такой доступный вид занятий спортом, который, который тренирует сердечную мышцу бега like на самом деле, деле uh -huh. не просто, не, не такой простой, как сказали, как, как кажется, кроссовки одел и побежал. Там очень много нюансов. Поэтому мы стараемся донести массам, как это все проводим. У нас в забеге будут участвовать как профессиональные спортсмены, так и любители. Мы должны были участвовать наши олимпийцы, мои. мои но, к сожалению, они вот позавчера написали, что они прилетают только 24 числа. Изначально пронилось, что они 23-го uh -huh. прилетят. Поэтому, то есть у нас все любители, любители бега простые. Простые люди смогут бежать в одном забеге с нашими чемпионами Украины, рекордсменами Украины, свежими, настоящими. И я вам скажу, что настолько приятно мне, как я это все вижу, я в профессиональном спорте еще с 87 -го года, я еще застал СССР, я еще сборную СССР, и я настолько видел по всему миру, как популярен бег, например, на, в Нью-Йорке на марафоне, 50 тысяч людей бежит. А начиналось со, 100, со 170 человек, кажется. Сейчас mm -hmm. 50 тысяч – это счастливчиков, которым э, дали возможность пробежаться. А желающих там 200-300 тысяч. Там лотерею проходят, и mm -hmm. стартовый номер стоит 347 долларов. Это просто вот получить вот такую футболку и, и, и медальку, и, и номер. Но это про престижность данного Это, это однозначно. Я, я, уверен, я уверен, что и у нас это разрастется. Мне Я вам скажу, я первый на... раз… Вот, Смотрите, вот насколько мне приятно, что наконец-то с третьего года такой толчок пошел, потому что... Первый год у меня начиналось вообще, я сделал для того, чтобы вот эта идея пришла, у нас на, народ этого не понимает, далекий, как можно было привлечь. Я вообще первый, первый раз сделал регистрацию всех, кто придет в своей вышиванке, регистрация бесплатна. Настолько было приятно, когда поприходили в костюмах детки, там вот это есть фотографии, видео с прошлых, это, это класс. А почему Днепр, почему ровно именно эти города? Потому что легче, легче работать с теми людьми, кто в это дело влез. Вот там, получается, мы нашли единомышленников, которые именно связаны с бегом. И оно, знаете, вот как вирус, потихоньку разрастается, разрастается, настолько Я уверен, что сейчас просто у нас времени было мало. Есть еще другие города. Мне пишут, Александр, на следующий Наступного год мы тоже... Да. Поговорим о и поэтому... да. Она, конечно, да спасибо чинист. большое, конечно, самому бы мне э за мои личные там, финансы и все такое. Мне бы это... Я бы еще бы это развивал еще Он... много лет. И слава Богу, что по в этом году мне попались вот такие люди, как Наталья, которые эту идею поняли и поняли. У нас буквально 30 секунд до завершения программы. Вот я вспомнила про Торонто. Вы какой досвід опыт их запозичили? Или это просто так параллель такой можно провести? Дуже коротко, если можно кто-то Досвід, Ну, я думаю, что опыт в чем? Они очень откликнулись, им эта идея очень понравилась. Mm -hmm. Я уверен, с первого раза у них, я еще сам этого видео не видел, как это все произошло. Mm -hmm. Но я уверен, что в следующем году еще больше будет народа. Это все, и все благодаря помню. своим друзьям. Вот так вот представьте, сейчас разлостусь Нью-Йорк, будет Вашингтон, Филадельфия, Торонто. Я уверен, что диаспора наша украинская еще поддержит и будет, будет это очень... вы знаете, а я в том, что самое... Э... Події подібного е, масштабу, подібної ідеї, от саме вони об'єднують всю Україну по-справжньому. Тому що ну, е, це і пропаганда здорового способу життя, це і престиж, як ми вже сьогодні сказали. І це оте справжнє об'єднання, якого, можливо, зараз не вистачає. А найголовніше, от будь-який забіг, який будь-де проводиться, там девакуватий, якийсь іще і так далі, він завжди асоціюється з радістю. Тобто люди, котрі беруть, вони несуть щастя. Нам цього зараз дуже бракує. Тому я вам хочу подякувати за таку ініціативу. Я сподіваюся, що все пройде блискуче, і справді думаю, що за, за рік ми поговоримо про те, що будуть уже всі міста, можливо, не тільки міста приймати участь. Я нагадаю нашим глядачам. У нас в студії була Наталія Галацан, голова федерації любителів спорту, і Олександр Кузін, майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики. Саме наші гості. Ініціювали а, пробіг у вишиванках. Дякую вам дуже за розмову. Спасибо. А програма також висловлює подяку торговій марці Хелена і всім, хто сьогодні нам склав компанію. До зустрічі.